Проблема черных археологов, начиная с послевоенного времени, если не взять даже советское время, всегда волновала, всегда появлялись, были непрекращаемые такие натиски в районе Хашупсы, Ачмарда. Очень много ценных вещей, предметов для истории культуры, для истории искусства Абхазии, оно уходит. Во всех странах есть люди, которым интересно заполучить какие-то древние артефакты с разной абсолютно целью. И, к сожалению, методика, по которой они добывают эти артефакты, она не соответствует нормативам. Археологи Абхазии давно бьют тревогу. Из-за деятельности черных копателей республика теряет уникальные историко-культурные памятники. Археологические артефакты принадлежат государству, а за их поиски и продажу предусмотрена ответственность в виде штрафов. Но размеры их настолько мизерные, что кладоискателей это не останавливает. О темной стороне археологии сегодня наш разговор. Подсчитать точный ущерб от деятельности черных копателей невозможно. Злоумышленники используют металлоискатели, варварски разрушая древние захоронения. Им не интересна история, а важно найти что-то, что можно будет хорошо продать. В отличие от них, археологи относятся к культурному слою очень трепетно. Для них ценно все – от золотых монет до фрагментов древнего кувшина. По сохранившимся вещественным памятникам ученые изучают быт и культуру далекого прошлого. Проблема черных археологов, начиная с послевоенного времени, если не взять даже советское время, всегда волновала, всегда появлялись, были непрекращаемые такие натиски в районе Хашупсы, Ачмарда, Кагырского района, потому что граница была близка. Вся историческая культурная информация древнего и средневекового человека теряется. Вещи одни остаются голые, если даже отберут. Теперь, вот знаете, как летопись, все, что там лежало, важно. Тем более, вы знаете, что христианин, человек христианского общества, христианской цивилизации, это человек-самопожертвователь. Там вещи редко находят. Проблема черной археологии, на самом деле, она не сегодня возникла. Она, наверное, идет параллельно вместе с исторической археологической наукой. Как только сформировалась наука как таковая, эта тема также стала актуальной, потому что во всех странах есть люди, которым интересно заполучить какие-то древние артефакты с разной абсолютно целью. И, к сожалению, методика, по которой они добывают эти артефакты, она не соответствует нормативам. А нормативы, что из себя представляют? Это определенная последовательность, как нужно копать для того, чтобы сохранить, максимально сохранить информацию о предмете, который мы выкапываем. Потому что любой археолог, производя археологические раскопки, он разрушает археологический культурный слой. Но задача археолога заключается в том, чтобы этот археологический слой можно было интерпретировать, перевести в понятную информацию и получить новые данные о предмете, об эпохе. В Гагырской зоне, когда сказали, что там есть поляна большая, где археологи работали, Вадим Викторович Бжаня пригласил меня и ряд археологов. Мы поехали, посмотрели, более 126 или 150 закопушек, а около 10, где реально что-то нашли и увезли. Мечи, кинжалы, ножи, части умбона, части каких-то снаряжений, копии, они оставляли. Почему? Потому что их это не интересовало. По костям, которые они разбрасывали, видно было, что какие-то бронзовые натеки. Почему? Потому что они на запястьях были, скорее всего, украшения, на пальцах перстни или кольца, еще какие-то. Это то, что бронзовые, медные и плохого качества серебро, то, что оставляет следы. А золото следы не оставляют. И, скорее всего, они искали монеты золотые. Или еще подороже, что можно было найти. К сожалению, конечно, везде, где они разведку делали, мы не смогли, но в одном месте
Значит, всей группой заложили раскоп, дораскопали. Действительно, мы там нашли керамику великолепная, краснолаковая. Краснолаковая, когда мы говорим, что вы знали, это район, значит, 2-4 века, это римская эпоха. Потому что римская керамика, она отличается от греческой, а потом уже от христианской, от местной и вообще, значит, от персидской, если угодно, да, от кочевой. И в этом плане мы там нашли очень интересный момент. Почти целое захоронение, женское захоронение нашли, много серебряных вещей. И все эти вещи в музее находятся. Но среди этих вещей великолепно, ну, с нашей точки зрения, находка, на котором пунсоном была выбита надпись «Его Пакурос», там и дальше, перевод, значит, нам дали из Москвы, написано «Я царь Пакур, своим овцам, людям», там много значений, дал. Значит, дал свободу наверняка, иначе как оно могло, царский подарок, оказаться тут. Посмотрите, значит, для истории какое значение имеет. Царь Пакур. По истории у нас с таким именем нет. В интернете есть масса информации о том, где и чем искать, и как продать найденные артефакты. Для поиска мест псевдоархеологи пользуются старыми картами, изучают архивные материалы. Особенно отличились черные копатели в селении Ачмарда в Гагарском районе. Воронов, наш великий историк, великий археолог, многое сделал для истории Абхазии, потом уже и политики, понятное дело. Дело в том, что на раннем этапе он издал так называемую археологическую карту Абхазии. Значит, если вы понимаете, это археологическая карта, начиная, значит, от реки Псол, заканчивая, значит, рекой Ингури, все то, что было известно на тот момент по литературе, по сказаниям, по рассказам, значит, в каких селах, в каких поселениях, значит, как скажем, какие-то объекты, которые находятся у каких-то, да, фамилий, значит, живущие в колхозах, это совхозах и так далее, все это было зафиксировано. Правда, конкретно точно не указано. Почему? Потому что на тот момент не было так называемой спутниковой связи, чтобы, значит, определить место. Но, как вы говорили до этого, значит, эти люди достаточно грамотные, знают местность, приезжают, поговариваются, с местными поговорят, они определяют, где это место примерно находится. И, соответственно, если у людей есть приборы, они вооружены приборами, ну, что у них в руках деньги, всевозможные какие-то приспособления, а если нужно рабочих, то они оплатят за рабочих, или же сами же, значит, да, будут копать. И таким образом они конкретно приходят и начинают копать. Да, такое было место. Ну, значит, не хочу широко распространяться, но в Гагарской зоне, когда мы стали, значит, делать какие-то разведки, спрашивать, местные люди сказали, вы знаете, приезжают чужаки с вашими местными в погонах, армейских, офицеры, в погонах работников милиции, значит, место, где они начинают работать, окружая строительной лентой и надписи, здесь идет, значит, минно-розыскные работы, не беспокоит. Это 1 день, 2 дня, 3 дня, вот так вот. Таким образом, значит, чужие люди туда уже не будут заходить, раз в минуту, значит, находят, вытаскивают, то кто туда будет заходить? Множество существует публикаций еще с советского времени, где обозначены те или иные интересные места. Это крепости могут быть, могильники какие-то и так далее. Несмотря на то, что точной информации в этих публикациях не дается, например, с геолокацией такого никогда не было, но ареал их, он известен. Известны, допустим, какие-то зоны, где случайно находились те или иные предметы. И вот эти люди, которые покупают себе металлоискатели, они приходят условно на какую-то территорию и начинают ходить в одну сторону, в другую сторону. Кто-то знает, где проводились в советские годы, например, археологические раскопки, они проверяют в этих местах. Если говорить о каких-то приезжих, они тоже встречаются, приезжие, я имею в виду любители искать такие предметы, они иной раз имеют с собой даже какие-то карты, но это карты, топокарты всякие советские,
где у них там уже намечены какие-то маршруты и так далее. Вот такой случай был в Ачмарде, по-моему, какой-то год 15-й, что ли, был. Тогда Батал Самсонович Кабахия был заместителем министра, и там вот поймали с поличным людей, которые на Ачмардинском могильнике разрушили, успели разрушить несколько десятков погребений, прям с предметами, с металлоискателями их обнаружили. Судя по их работе почерку, можно сказать, что они с литературой знакомы. Они находят в интернете, которые наши и зарубежные публикуют. Вот, например, где мы вот сейчас, Ахалшен мы были. Теперь набираем Ахалшен, Абхазия, Сухум, потому что Ахалшен есть еще в Грузии. Наше это Гума-Хучи, по-русски Андреевка. Вот это название, которые разные были для этого района. Там и повыше вот, есть храм до нее. Значит, район хорошо вот, нам известен, изучали несколько раз. Наверху крепостная система, мы вот тоже занимались. Вот. И где вот Сухумгес, вот выше, мы там тоже работали. И до войны мы там бывали. Я вот совсем молодой был, вот, привлекали, вот я помню. И должен сказать, что они, как набираешь вот это название, тут же откроется. Публикуют координаты, публикуют. Раньше нас не было. До 2014 года мы не разрешали публиковать списки памятников. Не положено было. Нас начальник говорит, запретит. Потому что была конференция в России, значит, в связи с проблемой черных археологов, мы участвовали, абхазская сторона, и там основной вывод. Минимум информации сократить или убрать даже трафареты. И когда нам говорили, вы почему трафареты не пишете, вот это не пишете, я сказал, что запрещено. И мы компьютеры закрыли все. В компьютерах. Да, он там есть данные присутствуют, но он закрыт. Вот, сайт был, пришлось сайт закрыть из-за этого. Даже такое было. И многие стали обижаться, но и некоторое время, помогло 4-5 лет. А потом они находят другие, теперь через книжки, видимо, через какие-то данные. Черные копатели обладают необходимыми знаниями и хорошими связями с местным населением, говорят ученые. Эта категория людей – необычный криминал. Чаще они хорошо образованные и подготовленные. Я ни одного в лицо не знаю, вот так, чтобы воочию. Ну, честно, одного знаю, да, но о нем не принято говорить почему-то вслух. Это люди не... Если говорите о местных, например, местных много. Вот иногда, когда появляется та или иная информация об очередном разграблении, обыватель обычный говорит, вот это вот приезжие опять вот Абхазию грабят и так далее. В большинстве случаев это местные. Они в том или ином виде либо сами с металлоискателем участвуют, либо приводят на эти места. Это мы опять откуда знаем? Ну, сарафанное радио, оно работает между людьми. У кого-то там что-то появилось, кто-то кому-то показал, но никто это так публично не выносит по понятным причинам. Все маскируются. Археологов и историков нет действующих, это я могу точно сказать. Я вот слышал от людей, которые беседовали так или иначе, что кому-то просто скучно. Кто-то раньше активно занимался охотой, например, у нас здесь. Охота надоела, узнали, что вот есть такое направление, начали этим заниматься. Плюс оно более прибыльно может оказаться. А может и не оказаться прибыльно. Это очень много нужно ходить, искать и знать, где искать, чтобы на что-то наткнулся, и то гарантий нету. Кто-то с корыстных целей, потому что у нас здесь такие державы присутствовали, политическое влияние в разные времена было, что здесь очень активные процессы происходили, торговые пути вот через ту же Цибильду проходили. То есть потенциал большой, да, но этот потенциал должен быть исследован специалистами. Вот. И несмотря на то, что вот нас часто ругают, знаете, была такая перепалка в Фейсбуке как-то, вот, и нас обвинили в том, что вот вы ничего не делаете, а вот такие любители истории, вот хоть они что-то находят и передают, настолько это люди не понимают, о чем они говорят, это просто уму непостижимо. Предмет
который лежит в земле, он портится, да, он портится в зависимости от материала, он портится. Но это не значит, что чем быстрее ты его выкопаешь, тем лучше ты сделаешь для науки. Тем более в науку приносят самое простое, драгоценное, никогда не приносят за это, всегда деньги просят. Но даже вот этот процесс порчи, то, что в земле происходит, он настолько растянут и настолько медленно это все происходит, что это сотни, и даже тысячи лет идут, и поэтому говорить о том, что оно там испортится, и это нужно побыстрее добыть, а вы, археологи, ничего не делаете, это неправильная позиция совершенно. В музее такой случай был, и пришла там дама одна, и она говорит, я была по всем следам Воронова по книжке. И она знает все могильники, где что находится полностью. Если захотит, это можно узнать. Более того, значит, просветительское дело, обучение, практика, все это вот мы студентов брали в ту же Хашупсу. Сперва вот я лекции делал, мне поручено было в Сандрипше, дальше в Хашипсе и так далее. Мы им показали. Так, в экспедиции участвуют, они увидят. Вот, скажем, международная экспедиция, Меркурское городище, где воровали, куда, что, данные, везде, где угодно опубликовано. Можно ли отнести черных копателей к энтузиастам-поисковикам, которые помогают науке возвращать выкопанное миру? Возможно, кто-то из них и считает себя Генрихом Шлиманом, раскопавшим легендарную Трою. Но куда чаще этими людьми движет жажда наживы. Энтузиаст, если он нашел, он ставит специалистов в известность, берет у них с собой и начинает дальше работать. И пусть он тоже участвует. За участие в качестве рабочего ему тоже положены какие-то деньги, понимаете? Если находят какие-то суперценные вещи, предметы, ну, конечно, определенная часть, как и положено в советское время, и в Абхазии наверняка это так, 25% принадлежит тому, кто это нашел. Но археологам это не принадлежит, эти 25%, именно тот, который нашел. Не разрешается, скажем, в России и в Абхазии по закону купля. Любая купля ценности нельзя. Вот. Даже ради спасения. То есть это форма приобретения исключено по закону. Вот идея, которая вот высказывается некоторыми даже учеными, там, значит, как их звать, коллекционерами, если я не выкуплю, то уйдет из территории Абхазии, это считается противовес сохранению. Понимаете? Нельзя. Если есть покупаемость, то покупаться будет и продаваться будет, что продаваться его будут находить. Музеи, по мнению ученых, сталкиваются с дилеммой. Приобретая вещи у черных копателей, они поощряют их. Но в противном случае этот предмет может исчезнуть для науки. Возможно, поэтому Эрмитаж в свое время приобрел артефакты из Абхазии, которые экспонировались в одном из залов известного музея. На табличках было написано, что изделия были найдены на территории древней крепости Хашупсе в Гагрском районе. В России в некоторых случаях мы знаем, что Эрмитаж покупает. В некоторых случаях мы знаем, абхазские там и так далее, вот, поступают, значит, эти, значит, через 3-4 лиц из рук в руки, они напрямую, естественно, не передают и каким-то образом поступают. Проблеме черной археологии посвящалось одно из недавних рабочих совещаний правительства Абхазии. По его итогам премьер-министр Владимир Делба направил на рассмотрение в администрацию президента проект закона с изменениями в Уголовный кодекс. Нелегальная деятельность по поиску артефактов археологических объектов, абсолютно не имея на то государственное разрешение. В отдельных случаях есть и другие у нас факты, когда добытые таким незаконным путем артефакты и продаются, причем они вывозятся за пределы нашей страны. Вот. На мой взгляд, этим вопросом надо более предметно нам всем позаниматься, но прежде чем начать это, нужно, на мой взгляд, общую концепцию проработать, нам правовую среду. В связи с новыми законами усилить законы, значит, штрафы повышенные, привлечение уголовного, значит, вот, срок до 5-6 лет. Все. Теперь уже будут. Но какая исполняемость должна быть? Чтобы, когда случится, скажем, разрушение и так далее, теперь можно не найти, это уже поздно. Чтобы не случилось, надо инспектировать памятники. Вот как на территории заповедника есть охрана,
В музее есть охрана, везде всюду так и нужно. Вот, везде нужно делать, иначе нельзя. Теперь абхазская совесть, абхазские обычаи, эти, как они были издавна, эти среди простого народа, это законы, условно называемые, это для общественных отношений, но не для государственных функций. Уголовная ответственность нужна, так же, как и административная, потому что уровни вот этих вот вторжений незаконных, они разного характера бывают. В городской черте, когда идет стройка и подготовка к стройке, рытье фундаментов и так далее, это тоже вторжение в культурный слой. И если там что-то находится, то оно, скорее всего, будет уничтожено. Но зачастую почему-то у нас не принято обращаться. Вот, например, это в охрану памятников нужно, чтобы получить определенные сопроводительные документы, да, чтобы охрана памятников выехала на место, посмотрела это все, вынесла свое решение и так далее. Это не делается, возможно, из-за того, что там это услуга определенных средств, денег стоит, может быть, из-за этого, может быть, просто, чтобы время не тратить. Ну, в общем, не делается массово. Поэтому здесь нужно рассматривать и административную ответственность, и уголовную ответственность. Чтобы это повлияло на 100% и все бы прекратилось, такого не будет, конечно, потому что мы все живем в правовых государствах во всем мире, но преступность никуда не делась. Она минимизируется в каких-то степенях, но она все равно сохраняется. Но определенный эффект от этого есть, когда человек будет знать, что здесь ему будет грозить определенное наказание, он еще задумается, нужно ли оно, стоит ли оно того, чтобы этим заниматься. Если в законе это не прописано, то этот же закон существует в автономной республике Абхазии. Значит, в законах Конституции СССР все это записано. Если какие-то законы не функционируют, то работают автоматом старые законы. А в Вот старом это, законе есть уголовная это все прописано. ответственность. Попробуйте в Советском Союзе что-то грабануть. На совещании в правительстве говорилось также, что стоимость отдельных археологических предметов, незаконно добытых на черном рынке Абхазии, достигает десятков тысяч долларов США. Известен случай, когда на международном аукционе Сотбис продавался серебряный ритон, рог для питья, за 50 тысяч долларов, предположительно найденный в Ачмардинском могильнике. Денег выкупить и вернуть на родину артефакт у государства не нашлось. В Сотбисе или Крысте, сейчас я не могу точно сказать, продавали из Абхазии, именно с Гагарской зоны, ритон. Ритон – это священный сосуд для священнодействий, для жрецов, для каких-то таких вот, да, религиозных служб. Такого ритона в нашем музее нет. Как минимум 1-2 век нашей эры. Значит, по почерку, конечно, это возможно, это римская. Значит, там, где чекан был, выступающие части рельефа, они были покрыты позолотом, то есть серебро позолочено. Я предложил, чтобы, значит, государство нашло возможность выкупить там сколько-то, 20 или 40 тысяч долларов. Но на тот момент доллар еще не был таким дорогим. Государство могло бы выкупить. Но, видимо, как всегда, что-то мешает, и дальнейшая судьба неизвестна. Но в любом случае, почему я так говорю? Потому что вы знали очень много ценных вещей, предметов для истории культуры, для истории искусства Абхазии. Оно уходит. Раньше черные копатели искали вслепую, но после появления на рынке необходимых приборов поиски артефактов под землей упростились. В разы усложнились, потому что это раскопки вслепую. То, что вот в советские годы в основном у нас происходило, археологические именно исследования, они почему масштабными этими площадями делались? Потому что нужно было наткнуться сначала на находки, а потом уже от этих находок строить планы определенные. Сейчас с этим гораздо проще. Сейчас такого уровня металлоискателей есть, что вообще копать не надо. Они полностью там чуть ли не до метра от поверхности земли показывают расположение всех предметов. И ты То есть это как сканер? Да, это наподобие скан, но он, конечно, не показывает сам предмет. Это более сложная техника, там определенные сигналы идут, которые нужно уметь считывать. Это еще не каждый человек может приехать. Это в продолжение той темы, кто эти чернокопатели. Это может быть группа людей, кто-то специалист в технической части, кто-то
теоретической части. Вот, и эти аппараты стоят миллионы. У нас, например, если бы хотя бы один был бы этот аппарат, вот представьте себе, если он может выявлять то, что под землей находится, это не только металлические предметы, фундаменты, например. Да? У нас давно уже идут споры о том, где древняя Диоскуриада находится. Вот представьте, что сегодня мы не можем современные дома снести, но мы бы могли пройти по всем паркам, по всем дорогам и улицам и выявить древние фундаменты, восстановить облик Сухума XIX века или более древние периоды слоев в прибрежной зоне. Там же этого всего много. И это большая бы помощь была. Образцы мы знаем, потому что они были не раз, не два выловлены. Значит, естественно, аппаратура была взята у них, отобрана и так далее. Мы образцы знаем. Они совершенно соответствуют современным стандартам достаточно продвинутой археологической школы. То есть это так. Конечно, только у них нету других средств аппаратуры для точной научной фиксации. Это им не надо. Им главное обнаружить и взять. Ну, для научного исследования им ничего не надо, других. А это для обнаружения такие же, как у археологов, если не лучше. Да, это-то абсолютно. Скажем, у нас вот аппаратура не меньше 25, с чего взято сантиметров? Это считается условно штык или культурный слой. Условно, это 25 сантиметров. Для них глубже идет. Это просто даже самый простой аппарат. А дальше круче. Как одна из мер борьбы с черными копателями был введен запрет на ввоз в Абхазию металлоискателей, радаров, магнитных приборов, всего того, что позволяет определять наличие археологических предметов в местах залегания, без согласования с Государственным управлением охраны историко-культурного наследия. У нас есть запрет и на пользование, значит, вот, скажем, организаций, и потом на границе тоже ведь смотрят. Вот они как-то завозят каким-то образом с разными, значит, разные источники, наверное. Я думаю, что не только из России, но и из Турции, из других стран наверняка тоже может, вполне возможно, через границу абхазскую тоже проходят как-то. Есть определенная категория, фирмы, уровень этих металлоискателей, которые запрещены. Батал Кабахи, Батал Самсонович, он в свое время позаботился об этом, и насколько было возможно, это было сделано. Вот. Но я как понимаю, как мы все по собственному опыту знаем, мы все через границу проходим, далеко не все попадают через вот эти вот проверки, то есть можно занести. Если на российской стороне эти металлоискатели выявят, я не знаю, они уполномочены что-то как-то реагировать на это или нет, но на нашей стороне ничего не проверяется. Ученые вспоминают случаи, когда местные жители сдают находки, найденные на своих приусадебных участках, или сообщают о попытках незаконных раскопок на памятниках археологии. Такие примеры обнадеживают. По району на первом месте стоит Гудаутский район. Гудаутский район, и вот я сам свидетель, значит, они сдают, ничего не просят. Так было при Батале Гунба. Хотя, значит, принято, значит, их поощрять, и поощрения тоже были. Был такой один случай, если вы позволите, расскажу. Значит, у семьи Богателия, вот Ара, вот ихняя дочь была моей однокурсницей на нуле Богатели. Вот моя однокурсница на историко-юридическом факультете. Вот, значит, сын старший, еще до войны, копал столб для забора и случайно наткнулся на древние вещи. Оказалось, эпохи колхидской культуры, великолепные бронзовые такие, значит, предметы костюма, чуть ли не весь набор. Но он должен был вот-вот поехать в Россию на учебу успеть. А он своему младшему брату рассказал. Вот, говорит, здесь все тут лежит, и все. Засыпал землей, не доделал, он уехал, и там он скончался в России потом, до войны еще. А этот мальчик, который вырос, время прошло, они, знаете, забыто было. И в один прекрасный день вспомнил, и матери своей говорит. А мать сообщила через ребят Баталу Гунба, директору музея, главному специалисту Гудаутского района. Мы туда приехали. И где указали, у нас, значит, мы обратились в археологическую комиссию за разрешением, Олег Худович говорит, проведите пробный шурф, что покажет, потом видно будет, если надо будет открытый лист, обратитесь, получите открытый лист и будете раскапывать всю.
Мы когда пришли, шурф запустили, там же нашли. Где он видел, передал вот этот младшему брату. Естественно, находки мы описали, сфотографировали, извлекли. И она говорит, Нан говорит, возьмите в Гудауту в музей, ничего не надо нам платить. Вы только упомяните моего сына умершего, который нашел. И вот я впервые слезы пошли. Никогда не плакал я. Вот до того люди честны бывают. В Бачандарах молодой человек. Работали до него Аркадий Иванович Джопа, Скаков. И они там, значит, и бронзовые вещи, железные вещи, что-то нашли. И какой-то небольшой кусок остался. И, значит, как обычно бывает, денег не хватило, значит, очередной год, значит, не поступило. И они оставили. И этот молодой человек во время следующего года, когда начал обрабатывать это поле, значит, корни, он обнаружил какое-то захоронение. И причем богатое. Да, он обратился к археологам нашим, которые там работали, к Скакову, к Аркадию Ивановичу. И эти предметы были переданы музею. Она хранится в музее. Да. Это единичный пример или вот Ну, много таких? значит, в ближайшее время, что я помню, это единичный пример, конечно. Это достаточно дорогое удовольствие, потому что золотые вещи просто так наверняка у многих людей глаза бы разбегались. А этот парень нашел себе силы не забрать себе, а отдать государству. Государство отплатило. Должен сказать, что государство отплатило, может быть, даже большую стоимость заплатили. Но мы говорим большую стоимость. Почему? Потому что золотые и другие, значит, материалы в любом месте их принимают как лом. Почему? Потому что то, что археологи копают, они находят вещи, предметы, связанные с культурным слоем. Там другая ценность. И поэтому, значит, а когда вещь как лом продают, это, значит, грамм столько-то стоит, то-то, и так далее. И в этом плане государство заплатило хорошие деньги. Село Джал, отец с сыном, значит, они что-то там копали, какой-то бассейн, они нашли бронзовый топор. Они сначала подумали, что раз он желтого цвета, они обратились, я там работал в церкви, они обратились, что это так далее. Я сказал, этот бронзовый топор как минимум 7-6 век до нашей эры. Обратитесь в музей, возможно, они у вас купят, если вы не хотите подарить. Ну, на тогдашнее сколько могло стоить? Ну, значит, около $100. Ну, $100 тогда, по-моему, около 6 или сколько-то тысяч рублей, по-моему. Ну, неважно, обратились, но их, видимо, не устроило $100. Смогли они продать, не смогли, мы не знаем. В музей в основном приносят и в охрану памятников. Не так часто это происходит, в год, может быть, несколько раз. Это в основном бронзовые предметы, случайно найденные. Вот. Их безвозмездно передают, это совершенно разные, там обломки от шлема могут быть, наконечники копий, топоры, мечи, железо вообще повсеместно встречается, оно нигде не ценится из-за того, что коррозирует, очень быстро форму теряет. Вот такие вещи отдают. Но тоже часто мы на каких-то своих выездах полевых обнаруживаем следы вот этих незаконных раскопок и предметы, которые вокруг валяются, никому не нужны. Мы эти предметы тоже собираем и сдаем. Стараемся их описывать, несмотря на то, что они не привязаны к культурному слою. Мы их даже вписываем в какие-то статьи научные, публикуем, чтобы хоть как-то вот показать, что такие предметы у нас присутствуют. В 2014 году Госуправление по охране историко-культурного наследия стало отделом Министерства культуры. По мнению Гарика Сангуля, это не лучшим образом отразилось на работе ведомства. Сегодня он ставит вопрос об увеличении штатов, восстановленного в прежнем статусе госуправления, и организацию групп инспектирования памятников историко-культурного наследия во всех районах страны. Исполнительная сторона для его осуществления, вот она такая должна быть. То есть инспектирование объектов ввиду того, что теперь вежливое обращение, сознание, идеология наша, уже она недостаточна. Она потеряла силу. На наших глазах великая абхазская совесть, великая Апсуара теряет силу. Она не справляется с отдельно взятыми нашими гражданами. Наше законодательство, закон о гражданстве, гражданин Абхазии обязан охранять памятники историко-культурного наследия по прямой. Вот как мы военно обязанные, мы, каждый из мужчин, да,
Мы обязаны охранять. То есть наш закон такой. Иностранец, пересекший границу нашу, вступая на территорию Абхазии, обязан охранять памятник истории и культуры. В России тоже так же. У нас зеркально симметрично. У нас опасность большая. Почему? Потому что контроль, проработка, продвижение по сохранению у нас низкая по сравнению с Россией. Все-таки музеификация России высокая, музейная система, ну, вроде бы как союз музеев, вроде можно сказать, в России. Значит, у нас музей вот этот абхазский государственный, в Гудауте музейная деятельность слаба. В сельских районах, как в советское время, школьных музеев нету. Если будут, там, знаете, правила нету, какие вещи можно выставлять, какие сюда привозить, какой ценности и так далее, это не проработано. Мы ставим вопрос об обязательном, значит, обязательном возрождении краеведческой деятельности в школах. У археологов полевой сезон – главное время в году. Но из-за слабого финансирования длится он недолго. Ученые говорят, количество археологических экспедиций должно быть больше. Вопрос станет о необходимости их проводить чаще. Потому что в году один раз научное исследование по тематике – это уже открытый объект, а не новый объект, понимаете? По теме исследования часто бывает, что это уже известный объект, и так известный объект, по-другому говоря, но нам нужно, чтобы археолог работал дольше в году. Из 12 месяцев только 1 месяц недостаточно. Мы полагаем, что у нас в масштабе Абхазии археологов мало, профессионалов, значит, у кого могут быть разрешительные документы на право проведения археологических исследований. Ввиду этого, значит, расширить по времени его деятельность придется. Потому что чаще, если бывает археолог на объекте с такими задачами и целями, естественно, что там другого не будет. А так вот по закону свято место пусто не бывает, вместо него появится тот самый, который, значит, разрушитель. 50 тысяч или 100 тысяч рублей выделят, 100 тысяч, если взять рабочих, ну, сейчас наверняка даже уже 2000, да, на дневная, да, работа не хватит. И сколько дней можно работать? Да, не с одним рабочим надо работать, а с многим, 5, 6, 10 человек. И вот посчитайте, как быстро заканчиваются эти деньги. А целый сезон летний, а это же в Абхазии сколько? Ну, 2, 3, 4 месяца можно работать, 6 месяцев можно работать на поле. Тогда у этих грабителей не будет возможности работать, потому что везде мы можем находиться одновременно. Одна экспедиция, вторая, третья и так далее. В 2024 году мы начали копать северо-западный бастион Сухумской крепости. Это такое большое массивное помещение, внутри которого за более чем 30 лет вырос лес. Там огромные напластования и современного мусора были, из земли в несколько метров. И там вручную очень было бы сложно это все делать. Вот. И Союз кузнецов-оружейников обратился за помощью. Я вот сейчас боюсь ошибиться кому, поэтому не буду называть. Вот. И нам выделили определенную сумму. На эту сумму мы заказали подъемный кран, экскаватор, мини-экскаватор. Этот экскаватор краном подняли, опустили точнее в этот бастион. И там вот эта вот вся тяжелая работа техникой была сделана. Конечно, сегодняшние археологи и металлоискатели тоже имеют. Это не самые лучшие, это какие-то простые модели, потому что нам иной раз приходится за свой счет это покупать. То есть мы не обладаем такими суммами, хотя каждый год нам, например, в Абхазском институте выделяется определенная сумма на раскопки. Вот. У нас ее хватает на оплату рабочим, покупку какого-то простого инвентаря, вот, а на какую-то дорогостоящую технику, к сожалению, нет. То есть я так понимаю, что те металлоискатели, которые у вас есть, это куплены на деньги сотрудников? Ну, даже те, которые есть? Я за всех сейчас не могу говорить, но вот в нашей группе, которые копают совместно, это да. У нас полный набор любых измерительных, любых обнаружений там и так далее. Ну, у нас, например, в случае, если изучается археологический объект, особенно если проектируется, то по нашей методике нужно проводить натурисследование, то есть непосредственное тактильное соприкосновение человеческой руки с материалом. То есть мы должны раскрыть сантиметр,
метры и так далее. Но, кроме этого, естественно, у нас и дальномеры, и электронные мерки там всякие есть. Они дают, скажем, сбой, не сбой, а поправку на несколько сантиметров и так далее. Но мы, кроме того, что электронными пользуемся, измерительными приборами, обычными для обмера строения, чтобы проект ему данные, его данные, или с момента обнаружения, да, мы и сантиметрами еще должны пользоваться, обычными. Почему? Потому что по нашей методике должен человек непосредственно натянуть, обмерить, иначе не считается это отчетным документом. До сих пор у нас методика археологических исследований, то есть пользоваться методами натурных исследований, то есть естественных, свойственных человеческому. Ну, есть, естественно, электронные. Теперь средства обнаружения и так далее, естественно, у нас все есть. Мы поднимаем и квадрокоптеры, все у нас есть, и было. Проводить раскопки может не каждый профессиональный археолог, говорит Гарик Сангуля. Мало иметь желания, нужно получить так называемый открытый лист, то есть официальное разрешение на раскопки, выданное государством. Археологи все обращаются с письмом, с просьбой в свое учреждение, а не где-либо. Видите, как контролируется. Оттуда письмо отдельное, прилагается его заявление, он вызывается или является в археологическую комиссию в Академии наук. Он там объясняет, какими силами располагает, сколько время, что изучает, какая цель. Все полностью. Теперь архитектурное изучение. С нашей стороны здесь вот инструкция, то есть большой документ, и там приложение. Среди приложений есть приложение. Если для выявления наш сотрудник поедет, так, там он должен у нас получить разрешение. У него должен быть научный руководитель, контроль, отчетность. Все, что ты видел, а иначе считается объект порченным. Видите, археолог тоже может испортить. Если даже он по методике провел, но он если не зафиксировал, вот это залегание, расположение, ты же уже нарушил, ты выбрал. Теперь ты никогда так не сделаешь. Все уже. Все. То есть вот это первое прикосновение, тактильное, то есть руками непосредственно, то, что ты обнаружил, расчистил, зафиксировал, должно быть зафиксировано письменно и так далее. Вот сейчас с отцом Дорофеем мы работаем, у нас идет съемка. Вы понимаете, не просто так. Тут же записывается, а не через год, как делают археологи, например. Они же имеют год для сдачи отчета, а мы пишем сразу и обрабатываем там же сразу материал, чтобы не было человеческого фактора. За прошедшие 30 лет в Абхазии было найдено огромное количество артефактов. И все это прошло мимо нашей науки и истории. Чтобы остановить разрушение исторического наследия, власти предлагают повысить штрафы и ввести уголовную ответственность. Археологи убеждены, мало только усилить наказание, нужно наладить инспектирование объектов истории в районах и привлекать нарушителей к более серьезной ответственности.